Друзья, всем привет! Вот снова я на квартире. Сегодня буду устранять скрип в полу. Как вы слышите, он скрипит довольно-таки хорошо. Вот. Ну и заодно вам покажу, как это делается, и протестирую тот самый шуруповерт, который мне пришел вчера. Кто не видел видео, попробую ссылочку оставить на это видео. Вот. Итак, я уже там снимал какие эпизоды. Вот, взял 400 саморезов, я думаю, что мне хватит. Ну, если не хватит, то докупим еще. Вот. Что еще? Там, где находятся лаги, я тоже уже нашел при помощи вот этого маленького магнитика. То есть, что я делал? Я находил гвозди, где они находятся, и отмечал маркером. Вот. Сейчас у меня какая задача? Я сейчас буду засверливать доски под углом, только доски лаги трогать не буду. Почему буду делать так? Потому что шуруповерты у меня с полной резьбой. С неполной резьбой это у нас идут уже только от 65-го, по-моему, размера. Вот, они мне не подходят, они будут упираться в бетонный пол. Вот, поэтому я взял 55-е саморезы и сейчас буду засверливаться. Ну, ладно, короче говоря, по ходу дела я вам все это дело покажу. Итак, вот видите, я нашел места, где у нас находятся гвоздики. Теперь беру вот так вот этот шуруповерт и под углом все. Следующий. Почему именно под углом? Дело в том, что когда я буду загонять саморез сюда, то он тоже будет под углом. И каждая доска к другой будет еще прижиматься. И, соответственно, щели здесь будут уже меньше и меньше. Вот. Пол скрипит из-за того, что образуются вот такие вот щели. Вот видите? Да и не только из этих щелей. Наши строители еще умудряются, как я уже в одном видео показывал. Вот видите, здесь есть гвоздь, здесь нету, здесь есть, здесь нету, здесь опять есть гвоздь. А в некоторых местах их вообще нету и нету. И только вот там вот гвоздик появился. То есть они просто-напросто лежат на этой лаге. И таких мест по этой комнате очень много и много. Вот. Но сейчас я буду продолжать работать. Засверлю сколько засверлю, а потом начну уже загонять саморезы. Ну и вам тоже уже покажу, если там кому будет интересно. Итак, друзья, что касается шуруповерта, вот этого вот. Вот я его протестировал. Он вполне нормальный. Шустрый, бодрый, заряда еще там остается достаточно. Кстати, на одном заряде я просверлил все дырки, которые я наметил. И как бы, в принципе, остается еще заряд. Сейчас я буду уже зашурупивать каждую доску и посмотрим, насколько же его еще хватит. Вот. Ну, это понятно, да, что шуруповерт новый, как бы. Аккумулятор еще такой бодренький, крутит, вертит он нормально. Да, кстати, и немножечко я пролетел с саморезами. Дело в том, что я там не учел еще две лаги, которые идут по краям. И одну тоже я пропустил, но я сейчас по-быстренькому начеркал и засверлил. Сейчас я вам покажу. Итак, короче говоря, я пропустил вот эту вот лагу, которая идет вдоль стены. Вот. Где-то вот здесь вот одну лагу я тоже пропустил.
И пропустил еще вот эту вот тоже крайнюю лагу. Вот сейчас тоже ее наметил и засверлился. В общем, так вот, если так вот вкратце посмотреть, то вот насколько мне хватило засверлиться. Я не знаю, сколько здесь отверстий, но штук 400 точно. Вот. Как бы, в принципе, нормально, шуруповерт держится. Ну, а сейчас буду пробовать засверливаться. Засверливаться я начну вот с той крайней доски, которая идет у стены. Сначала полностью ее прошуруплю, потом буду к ней притягивать уже следующую доску. И вот так вот потихоньку я пойду, ну, насколько хватит саморезов, столько и буду сегодня загонять. Итак, продолжая свое видео и тестирование шуруповерта, вот я уже загнал 100 саморезов с небольшим, ну, вторую пачку уже открыл. Как бы, в принципе, шуруповерт живет нормально, и аккумулятор тоже живет. Ну, а я решил немножко отдохнуть. Вот, налил себе чайку, взял термос, налил чаю с имбирем. Сейчас маленько посижу, побью, отдохну и опять буду шуруповертить. В принципе, шуруповерт нормально меня устраивает. Он вполне мощный, крутит, вертит, пока аккумулятор еще новый. Он бодрый, но время покажет, конечно. Ну все, я сейчас попью чаю и снова буду крутить, вертеть. Вот видите, друзья, уже идет третья пачка, а он работает нормально. То есть, в принципе, за эти деньги он себя уже отработал, этот шуруповерт. Вот. Так, вот столько вот я уже зашурупил, грубо говоря, больше, чем полкомнаты. Вот, а он все еще работает на одном аккумуляторе. Так что я думаю, что вещь стоящая. Хорошенький маленький шуруповерт. Итак, друзья, давайте же подведем итоги моего, так сказать, тестирования шуруповерта. Вот он. Что я сделал на одном заряде этого шуруповерта? Я засверлил 400 отверстий, закрутил 400 саморезов. И он уже еще живой. Смотрите. Судя по индикаторам, там еще ползаряда. То есть вещь эта нормальная. За 3000 рублей, я думаю, что стоит купить такой шуруповерт. В принципе, недорогой, мощный. Вот. И еще прикол, попался мне вот такой маленький саморезик в коробке. Вот. Ну, а что касается пола. Давайте сейчас я камеру переключу и пойду гулять по полу. И посмотрим, будет скрип или не будет скрип. Ну что, давайте будем проверять. Хожу, гуляю. Да, конечно, пол где-то скрипит, но это вот такие вот места. Вот видите, здесь доска лопнула еще давным-давно, и она будет поскрипывать немного. Но, как видите, тоже не так уж и сильно скрипит. Но в таких местах, как правило, я еще буду здесь засверливать дырку. В принципе, во многих местах я буду засверливать дыры и просто пеной еще запенивать. Вот. Да, кстати, не показал вам, покажу еще прикол. Смотрите, а у меня есть наждачка из СССР. То есть вот так вот они еще раньше делали, видите. Ну, это, наверное, скорее всего для какого-то супер-пупер утепления. Вот. Ну, это тоже я буду все отколупывать, все делать, это по-новому, это понятно. Ну, это уже как-нибудь потом. Ну, друзья, вот таким вот нехитрым способом я вышел
из этой ситуации, что пол скрипит. Я не могу вам советовать именно вот этот способ. Я вам показываю, как я вышел из этого положения. Если вы считаете, что это лишнее и можно обойтись как-то по-другому, ну, делайте тогда по-другому. Еще раз говорю, я вам не советую, я просто показываю, как я выхожу из этой ситуации. Вот, ну, а кому это видео было полезным, пишите комментарии, ставьте лайки, друзья. Не забывайте подписываться. Для вас это не так сложно, а мне будет приятно. Ну и всем пока-пока и до новых встреч.